Если говорить об уникальности Креди Агриколь, то это, конечно, многолетняя практика, многолетний опыт, полученный не только в стране нашей материнской структуры Франции, но и опыт, полученный во многих странах, где Креди Агриколь работает. На сегодня это более 60 стран в мире. В Украине мы используем подход, который объединяет знания, с одной стороны, знания специфики различных рынков, и с другой стороны, этот подход, который который учитывает специфику Украины, приходя в новую страну, естественно, необходимо адаптировать подход, необходимо адаптировать технологии, необходимо досконально знать рынок. И э, отличие, наверное, нас от многих игроков банковских структур на этом рынке – это как раз объединение знаний классического банкинга и специфики отрасли. Мы работаем. Э, Двумя командами на сегодня от команды кредитных специалистов, команды менеджеров по отношениям с клиентами и команды аграрных специалистов. Естественно, по прошествии уже четырех лет, когда мы активны в агросфере, наши... Специалисты фронт-офиса, они уже тоже очень могут дать качественную поддержку, глубокую консультацию наших клиентов. Но, тем не менее, есть случаи, когда, когда заключения экспертов в ветеринарном сфере, экспертов в агрономии, они нам необходимы. Также, почему аграрии кредитуются мало? Бесспорно, это... Очень часто первое, что на поверхности всплывает – стоимость финансирования. И здесь задача банков, финансирующих структур, уже предложить тот продукт, который с одной стороны будет аналогом финансирования, кредитования, а с другой стороны будет доступен. Это могут быть, если мы говорим о фокусном нашем сегменте, среднем и малом бизнесе. Потому что холдинги, как правило, крупные холдинги, они имеют доступ и к внешним источникам финансирования, к выходу на внешние рынки, там, где цена финансирования дешевле. Сфокусируемся на среднем и малом бизнесе. Это прежде всего партнерские программы, когда производители оборудования, элеваторного, тракторов, комбайном, средств защиты растений, они готовы поддерживать своих партнеров, фермеров, предоставляя им скидки льготы определенные, которые позволяют стоимость финансирования конечную сделать дешевле. С другой стороны, инструментарий. Когда вместо прямого финансирования классических денег в начале сезона предприятие может получить товарный кредит у поставщика, у производителя средств защиты растений, семян, удобрений, а риски неплатежа производителя в свое время будут закрыты таким банковским инструментом, как авалированный вексель или гарантия. То есть задача банков – искать и находить инструменты, которые сделают финансирование доступным. На сегодня вы правы. Немного банков работает в этом сегменте. Интерес к финансированию агросектора увеличился после кризиса 2008-2009 года, когда на фоне падения производства во многих индустриях агросектор показывал рост. Поэтому сейчас многие банки стараются изменить свои подходы, стратегии и приходить на этот рынок, на рынок финансирования агросектора. Но повторюсь, работая в этом сегменте, необходимо досконально знать этот сегмент изнутри.